Я рожден в стране медведей. Я рожден среди степей, где играет вольный ветер с сединою ковылей. Поиграв, спешит на север, там среди кедровых игл напевает Енисея косолапых гордый гимн. А медведи легковерны, так наивны, так добры, человеческим примером всякий раз удивлены. Люди едут из Европы, учат Миши, как им жить, надевать что и что лопать, выходной как проводить. Ходят Мишки на работу и с зарплатой ждут конверт, телевизор по субботам, бары, клубы, интернет. В платье рядятся медведи и ослины ждут концерт. И уж думают соседи, Мишки люди, как и все. И тогда хамят соседи. Брань летит среди холмов, посреди страны медведей у золоченных куполов. Людям кажется, сломили этот дикий дух лесной. Людям кажется, купили, обморочили, споили, завладели той страной. Но за день, за живое любого на затылке поднимется шерсть, и в огромный рост двухметровый пред тобою предстанет медведь. В прежних силах, могучий и гордый, отряхнет европейскую пыль и, свирепо оскалив морду, скинет лапы для лютой борьбы. Неразумно соседям лукавым без нужды на рогатину лезть, как в берлоге в душе державы заворочился грозный медведь. Спасибо.